Глобальная миграция населения происходит масштабно, и переселение людей в другие страны, иммиграция в другие страны стала делом и обычным явлением. Почти 250 миллионов человек на сегодняшний день переехало в другие страны. И эта тенденция будет увеличиваться, и насчитывается до 2050 года, что территорию России покинут 450 миллионов человек. Здравствуйте, с вами Лора и канал Лора Лайф. Большой привет из Норвегии. Многих подписчиков интересует вопрос, как я попала в Норвегию. Сегодня хочу ответить на этот вопрос, и ответ будет банальный. В свое время я вышла замуж за иностранного гражданина. Таким образом я оказалась за границей. Это было 2000-е годы. И было желание построить семью. И таким образом я уехала, закрыв одну из страниц книги, которая была написана в России, в городе Мурманске. Вечерние посиделки у камина продолжаются, и сегодня будет разговор на свободную тему. Я хочу просто поговорить, пообщаться с моими подписчиками, с теми, кто заходит на мой канал и смотрит мои видео. Сегодняшняя тема такая будет о том, как человек ищет, где лучше, как говорится, рыба ищет где глубже, человек где лучше, как в поисках лучшей жизни мы мигрируем, мы суетимся, чего-то добиваемся, приобретаем новые профессии, достигаем карьеры, бизнеса, копим деньги, хотим достичь чего-то, но это все такая суета в итоге. Пенсионный возраст увеличивается в последнее время не только в Европе, но и в России. Хотя средний прожиточный возраст в России намного ниже, эти показатели ниже. И человеку стало тяжело работать долгое время, работать на начальника, работать на наемной работе. Жизнь становится трудной, мало ресурсов для семьи, мало ресурсов для самого себя. И вот в последнее время я прочитала одну статью очень интересную. Набирает оборот одно движение, которое называется, аббревиатура по-английски FIRE. Если дословно перевести, я вам сейчас зачитаю. Это Financial Independent and Retire Early, то есть финансовая независимость и ранняя пенсия. Молодые профессионалы из США и Европы массово начинают копить деньги, чтобы в 40-45 лет иметь достаточно денег и больше никогда не работать. Это движение набирает обороты, очень много литературы сейчас, потому что жизнь действительно превратилась только в потребительство, все начинают только потреблять, все нужно покупать. Нужно добиваться в жизни, работать, чтобы обеспечивать себя недвижимостью, жильем, материальными благами. Не остается ни сил, ни времени, ни на семью, ни на себя. Полностью сжигает вас работа, полностью сжигает рутина, карьера. И я согласна с этим мнением. Я тоже считаю, что сам себе не принадлежишь абсолютно. Ты принадлежишь только работе, оплате счетов, оплате каких-то твоих нужд. То есть деньги стали контролировать людей, и многие уже пришли к выводу, что нужно не надеяться на государство, не надеяться на то, что государство обеспечит вас по старости пенсии или по заслуженной трудовой пенсии. Стали откладывать на жизнь уже начиная с молодого возраста. То есть они отказываются от потребления каких-то благ, они не стараются, конечно, жить одним днем, но наслаждаются сегодняшним днем, а также думают о будущем дне, инвестируя в свою будущую пенсию, чтобы было можно в 40-45 лет рано уйти на пенсию, наслаждаться жизнью, путешествовать, посвятить свое время семье. Очень многие любят, особенно в России,
показать, что он принадлежит к классу богатых, покупая дорогие телефоны мобильные, покупая дорогие марки машин, имея дорогие квартиры. Это все показное богатство, и это просто для мнения окружающих атрибут. Хочу донести до мнения всех, кто меня смотрит, чтобы они не расстраивались о том, что пенсионный возраст будет увеличиваться, о том, что пенсии невысокие в России. Надо все-таки надеяться на себя, надо надеяться на свои руки, на свои ноги, на свое здоровье, заботиться о себе и стараться откладывать все-таки, инвестировать куда-то деньги, если у вас какие-то появились, меньше тратить на ненужные, совершенно ненужные покупки или даже на застолье, это тоже совершенно не нужно. Больше надо уделять времени здоровью, путешествиям и, конечно, думать о благородной старости, которая неизбежна у всех и для каждого. И всем бы хотелось пожелать хорошего здоровья, хорошего заработка, поменьше тратить энергии и сил на работу, больше думать о себе, о своем здоровье и о будущем, чтобы встретить пенсию достойно, с оптимизмом и с хорошим здоровьем. Спасибо огромное за внимание, за просмотр моего видео. С вами была Лора. Посиделки у камина будут продолжаться. Задавайте темы, на какие бы вы хотели услышать диалог. Я буду стараться выкладывать видео к концу недели один раз. Спасибо, до свидания, хороших выходных. Всех